Диана, привет, как дела? Привет, хорошо. У меня такой вопрос. Скажи, как ты любишь проводить свое свободное время? Я люблю гулять по Москве, смотреть турецкие сериалы и ходить в штаб-татар. Топ-3 турецких сериала. Великолепный век. База. Постучись в мою дверь. Щербет клюквенный. Это просто удар в самое сердечко. Кто понял, тот понял. Кто не понял, как говорится, тот не понял. Хорошо, турецкие сериалы, гулять по Москве. А где именно вот любишь гулять по Москве? Там, где тише или там, где больше людей? По-разному, зависит от настроения. Иногда люблю по центру гулять, где много людей. Иногда так, в парке. В парке, где никого нет, только птички и ты. Да. Скажи, вот ты сказала, что ты любишь турецкие сериалы. Вот турецкие сериалы тебя научили каким-то жизненным вещам? Вот лично меня, да, например. Ну, скорее посмотреть, как люди взаимодействуют друг с другом, как они строят отношения между собой. В целом, как справляться с разными жизненными ситуациями. Денис, привет. Расскажи нам всем, как ты любишь проводить свободное время. Свободное время я провожу в основном тоже, опять же, за учебой. Дома иногда хожу в спортзал, встречаюсь с друзьями. Летом свободное время я проводил в баскетболе, на баскетболе точнее, да. Вот, в принципе, все. Ты больше за такой активный отдых, правильно понимаю? Отдых для меня это смена деятельности, смена вида деятельности, то есть с интеллектуальной на физическую или наоборот с физической на интеллектуальную. Это позволяет максимально продуктивно провести день Разгрузиться. и разгрузиться, да, тоже. Сколько у тебя на данный момент контактов из штаба татар? На данный момент всего 2 контакта. Сейчас третий будет 8 900. Фархат, салям. Халерничек. Сәлем, хәлләрем әйбәт. Фархат, бір сұрау бар. Ял айтканда не эшлисең? Төрлечә кай вакыт менә без хатыным белән бергә парктан йөрибез инде, я ниндидер чарага барабыз, концерт карыйбыз, музыка тыңлыйбыз һәм нәрсәдер тагын табабыз, үзебезгә шөгыль табабыз. Фархат, кайсы концертларга йөрисең? Бу төрле концертларга йөрергә туры килә. Үзем мәсәлән мин фарсы музыкасына, я ниндидер шәрык ягындагы халыклар музыкасын яратам. Ләкин бергә барыр өчен, дуслар белән, хатыным белән бергә барыр өчен бу әлбәттә татар музыкасы. Фархат, син бит үзең музыка язасың һәм бу турыда нәрсә сөйли аласың? Болай төрле музыка язарга туры килә. Менә мәсәлән хәзер озакламый апрельнең ахырында, хәтта мартның ахырында Камал театрында Калиб дигән концерт булачак. Калиб яшьләр иҗаты белән таныштыра инде халыкны. Анда минем әсәрем яңгырый һәм зур премьера апрельнең ахырында көтеләчәк. Бу Камал театрында Шүрәле дигән опера. Сезне Казанда булсагыз, монда көтеп калабыз әлбәттә. Камал театрында. Без киләбез. Алсу, привет. Привет. Расскажи, пожалуйста, как ты любишь проводить свое свободное время? Возможно, это пассивный отдых или активный? Когда у меня есть свободное время, я обычно вот в воскресенье прихожу в штаб обязательно, чтобы встретиться со своими друзьями или найти новых. Вот. Иногда также у нас в университете, я учусь в Сеченском университете, у нас проводятся гитарники, я очень люблю музыку. Вот, там тоже уже гитарники — это моя семья. Вот, в гитарниках я уже 3 года, и в штабе тоже 3 года. Вау, это круто. То есть ты любишь такой активный отдых, да? Да, я люблю активный отдых. Проводить время с друзьями, близкими и поближе к музыке. Это точно. Расскажи, пожалуйста, про татарское землячество в своем институте. Ну, оно у нас есть, да, хорошо развито. Я, правда, на встречу туда не могу никак попасть из-за учебы. Вот. Ну, у тебя все еще впереди. Ну да. Ты на каком курсе? Я на 5 курсе учусь. Как говорят врачи в моей клинике, без 5 минут врач. Сколько у тебя контактов в телефоне людей из штаба? Мне кажется, все мои близкие друзья, они из штаба. Вот. Не перечесть. Вот любого. Вот я прихожу в штаб, и я понимаю, что я знаю этого, того. Мне кажется, все, кто есть в беседе, я их, видела точно 1 раз. Рустам, привет. Как у тебя дела? Сәлем, яхшы. Рустам, расскажи, как ты любишь проводить свое свободное время?
Ну, конечно же, ходить в штаб Татар. Вот, но помимо этого, также люблю гулять по Москве, в целом путешествовать. Иногда 2 дня даже бывает достаточно, чтобы посмотреть какой-то новый город. Вот недавно, допустим, в Краснодар ездил. Вот, также люблю смотреть фильмы. И моя цель за свою жизнь посмотреть топ-250 лучших фильмов из разных сайтов. То есть там есть сайт IMDb, Letterboxd, Кинопоиск. Вот у меня цель посмотреть топ фильмов вот с каждого из этих сайтов. Меня заряжает энергией всякие татарские мероприятия. Вот. Ну, как-то так. Советую, пожалуйста, 5 фильмов, которые ты прям советуешь посмотреть всем нашим зрителям. Стэнли Кубрика «Барри Линдон» 70-х годов. Он снят очень красиво. Там каждый кадр — это как отдельная картина. Вот. И еще саундтрек тоже очень красивый, я его десятки раз переслушивал. Есть еще фильм, тоже очень красивый, «Лоуренс Аравийский», про события 100-летней давности на Аравийском полуострове. Он тоже, во-первых, исторически основан на реальных событиях, во-вторых, тоже очень красивый, очень кинематографичный. Вот, в целом мне нравятся фильмы второй половины 20 века, потому что за это время очень много всяких шедевров снято. Вот. Еще из фильмов, которые порекомендую, классика, которую многие смотрели, как «Побег из Шоушенка», «Форест Гамп», «Зеленая миля». Вообще, мой главный совет — это вот есть сайты, где как раз рейтинг фильмов. Если смотреть оттуда самые лучшие, то обычно они нравятся всем. Вот так как раз я и посмотрел сотни хороших фильмов. Вот, не гадаю, что посмотреть, а просто заходя в этот список, и там попадают еще фильмы из разных стран. То есть не только американские, вот, есть фильмы, допустим, индийские, и индийские фильмы — это не всегда какой-то кринж. Есть очень много хороших фильмов, например, от режиссера Амир Хана. Вот, допустим, несколько фильмов от него, они тоже, там такой юмор глобальный, что в целом понятен многим. Вот, тоже есть несколько фильмов там из Кореи, из Латинской Америки, вот, из других европейских стран. То есть, в целом, наверное, советую смотреть не только как бы Голливуд и советские, российские фильмы, а в целом смотреть фильмы из разных стран, потому что это позволяет понять культуру мира. Ты где учишься вообще? Я учусь в Иргун-Нефтегаза имени Губкина. На Вот. каком курсе? На первом курсе. Так ты вообще, ты вот... Да, я молодой. Молодой еще. Да. Это круто, слушай. Как тебе нравится? Ну, на самом деле мне нравится. Я вот буквально недавно понял, что я не ошибся с выбором, потому что нас там связывает общая цель — это закончить наш прекрасный вуз и пойти в какой-нибудь из крупных нефтегазовых компаний. Нравится, что вуз профильный, то есть мы сконцентрированы все-таки на нефтегазовой отрасли, а также у нас абсолютно новое направление, то есть мы первоходцы, у нас впервые было использовано модульное обучение на нашем направлении. А что именно сложного? Сложно то, что тяжело вообще находить время на изучение всех дисциплин, поэтому нужно как-то ужиматься, ставить приоритеты грамотно. Еще и отдохнуть. Да, еще и отдохнуть, но это очень сложно. Например, вот во время модульного обучения у меня было по 5-6 пар 6 дней в неделю. Вот, и я буквально приходил домой, шел в спортзал и возвращался ближе к 12 к часу. Вот я заметил, что именно во время модульного обучения у меня был самый большой рост, потому что изначально я пришел вообще, как я считаю, с нулевыми знаниями данной дисциплины, и достиг, считаю, каких-то успехов для себя. Вот. Закрылся на 5.0 первый семестр. Вот. Поздравляю от Спасибо. всего штаба. Спасибо, закрылся на 5.0 первый семестр, да. Последний лайфхак, который ты для себя открыла. Пересмотрела, так скажем, свою жизнь и решила, что все легко, нет преград. Эти преграды у нас только в голове. 100%. Я с тобой согласна. Да. Искандер, привет. Как у тебя дела? Привет, Рушаня. У меня все хорошо. У тебя как? У меня все супер. Расскажи, пожалуйста, всем нам, как ты любишь проводить свое свободное время. Я в свое свободное время чаще всего занимаюсь спортом. Бегаю, плаваю, велосипед кручу. Вот, поддерживаю здоровый образ жизни. Это круто. То есть ты за активный отдых, правильно понимаю? Да, все так. Угу. А учишься ты где? Учусь я в РТУ МИРЭ на 4 курсе. На 4 курсе, то есть это уже последний, да? Да. А дальнейшие твои планы? В дальнейшем я пока что думаю, оставаться ли в Москве еще на магистратуру, или же переезжать уже в Казань, город, где у меня родители, и может там уже двигаться. А скучаешь по родителям? На самом деле нет, потому что достаточно часто к ним езжу. Наверное, раз в 2-3 месяца приезжаю на пару дней. И часто созваниваюсь с ними, поэтому нет такого, что прям скучаю, тоскую. Самое еще хорошее, что я живу в общаге,
Вот, и в общаге, Люблю общаги. да, в общаге множество интересных людей, тоже вы постоянно учитесь. Например, вот вчера ко мне на часов ночи пришли ребята Что вы делали? с просьбой сделать лабораторную работу, им помочь. У нас вот есть А наши... ты уже нашел вот друзей за этот первый курс, который ты там проучился? Можешь прям назвать людей, которые вот стали тебе друзьями, вот, живя в общаге, общаясь с ними? Ну, да, например, вот мой сосед по комнате — это Муслим, сосед по блоку — это там Савелий. Из других групп потоковых там Никита, Кирилл, также хорошие знакомые мои — это Карина и Рамина. Вот. Вам привет. Всем, кого Да. Денис перечислил. Подписывайтесь на все наши каналы, ставьте лайки и приходите в штаб Татар. С вами была Рушания. Пока-пока.